Так, это история про Insignia, почти 20-й год, 1.6 B16 DTH. Та тема, которая постигнет многих. Сейчас попытаемся завести и этот звук поймать. Заводи. Заводи. Нет, сейчас мы его не поймаем, но звук бывает ужасный, когда заводится треск, и треск бывает не пропадает долгое время. Это обусловлено растяжением цепи, и есть момент работы мотора. Сейчас он стал гораздо мягче, но слышу трепыхание шестерни. Внизу коленчатый вал, передающая шестерня цепного привода, она с успокоителем. Звук сейчас, не знаю, передает телефон или нет, я его слышу как звук двухмахового маховика. Эта звезда, она и выполняет роль успокоителя этого двухмассового маховика. Сейчас машина горячая, конечно, все зазоры максимально убраны, но шелест этой шестерни он явно слышен. Еще по треску попытаюсь снять видео отдельное. Сейчас чуть отстоится, запустим еще раз. Попытаюсь я его поймать, чтобы это было зафиксировано на видео, о чем идет речь. Так, попробуем сейчас сделать запуск. Запускай. Вот. Вот. Вот это страшная тема. И не успокаивается. Глуши ее быстрее. Вот эта тема, о которой шла речь. И она не успокаивается. Если моментно она успокаивалась, то теперь может успокоиться сразу с 4-5. Вот этот момент будем показывать, что по устранению и к чему двигаться. Сейчас запись опять. Сделаем еще один старт. Надо записать, как она трещит и как она не трещит. Запускай. Вот. Вот. И вот сейчас вот это не трещит. Трескануло в начале и затихло потом. И есть у нас видео, когда она запустилась, начала трещать. И потом при работе трещала еще больше. То есть продолжала треск. Специально молчу, чтобы было слышно. Сказочно. Только сейчас, если прислушаться, сейчас опять помолчу немножко, чтобы было слышно работу маленькой шестеренки, передающей, маленького маховика. Телепающий звук. Ну вот для сравнения одно видео и второе. Так, Opel. Opel у нас пошел в разбор. Его оклеили, подготовили к разбору. Здесь вынимаем ДВС. Так проще работать с цепями. Цепи здесь находятся сзади. Чтобы вытянуть ДВС, здесь надо всего лишь вытащить привода и отключить проводку. Шланги охлаждения и топливоподводящие. Все. Все, он выходит полностью вверх. Так, Opel Insignia. Это двигатель B16 DTH. Здесь по машинке будем делать замену цепей. Цепи находятся у нас сзади. Поэтому надо будет снимать коробку и все остальное. Почему вышли вверх? Они снимали подрамник, коробку и полностью разбирали подвеску. Ну, потому что это неинтересно. Все равно надо разбирать, полностью снимать проводку, разбирать топливную клапанную крышку. Здесь снимать, чтобы подкрутить коробку, конвертер. То есть это все равно надо делать. Что сделали для того, чтобы вытянуть двигатель? Практически ничего. Вытянули провода, отключили охлаждение, топливную. Проводка отключается вся блоками. Ну, открутили подушки. Все.
трудозатрат практически по вытаскиванию этого двигателя никаких. Зато сейчас можно спокойно работать, откинуть проводку, снять на уровне рабочих рук конвертер и разбирать двигатель. Потом работать комфортно с цепями. Выходит он в моменте Insignia вообще идеально. Идеально. Так, это у нас двигатель на кантователе. Двигатель на кантователе от Insignia это B16 DTH. И да, он на кантователе. Здесь на площадке специальное у него крепление, те, что крепят площадку двигателя. Снизу есть технологические крепления. Все. С ним теперь можно работать, переворачивать. Впуск. По впуску мы его будем чистить. Я пока заклеил, чтобы не было доступа мусором. Впуск будем чистить. Впуск, упуска. Вот такая вот история. Вот, 130 тысяч пробега. Впуск уходит в чистку. По поводу работы натяжителя и треска, который мы слышим при запуске. Этот треск, вот этот момент, сейчас показываю, у нас натяжитель не держит, он слитый постоянно, клапан в нем не рабочий. Клапан, который идет в ГБЦ, сейчас тоже не отрабатывает. Вот так это выглядит. То есть вы видите, и он назад отводится, вот он. И вот так он щелкает при старте. Пока масляное давление не поднимется сюда, не нальет сам натяжитель и не даст давление на плунжер. Вот. Вот эти щелчки. Вот сейчас вот в таком моменте цепь вообще расслабленная. В таком моменте, если вот брать вот максимальное натяжение, вот этот треск мы слышим здесь и лязганье по звезде. Он не держит. Вот в одном моменте можно рассмотреть, когда на плунжер у нас натяжителя вошедший сюда. Здесь покажи поближе. Вот они трески наши. Вот нацепка по эту сторону. Она у нас выглядит вот так. Если сейчас буду крутить, пытаться. Вот она. Она полностью расслабленная. Вот он вошел натяжитель. И вот у нас, видите, как прыгает. Он не удержится, он не может держаться. И цепка у нас расслабляется по эту сторону. Это у нас третий цилиндр. Также факел весь ровный, видно, сухой поршень абсолютно. Впрыск нормальный. Края поршня чистые. Хон на месте. То есть все во всех цилиндрах одинаково. Сверху клапана чистые, наростов, отложений никаких нет. Открыта задняя часть полностью. Видно механизм ГРМ. Поддон снят. И клапанная крышка. Клапанная крышка открыта после выбивания форсунок. 3, 4 выбивались прям. Мы очистили колодцы под форсунки, и только потом, когда закончилась эта грязь лететь, сняли клапанную крышку. Под клапанной крышкой вот так вот все видно. Масло, конечно, здесь мы знаем, что здесь было передержано, но кулачки сами сейчас протру, в хорошем состоянии, в идеальном состоянии. Видно передержки масла прямо на кулачках. Если присмотреться, видно муары. Масло здесь по факту передерживали, поэтому большой износ имеется. Посмотрели эндоскопию, цилиндры в идеальном состоянии нового автомобиля. Но по цепям сразу могу показать. Сейчас у нас по индикатору верхняя мертвая точка, строго контролируем индикатором и видим сейчас вот, что у нас стопор, верхний стопор идет с небольшой несоосностью, то есть отклонение примерно в 3 градуса. Чтобы поставить его ровно, ставим его ровно, тогда у нас уходят метки нижние, вот эти вот две.
они идут у нас высокосок. Все, метки мы выставили. Полностью низ метка выставлена. Это вот эти вот две точки и насечка. Здесь меточка, отливчик с точкой, это на ТНВД. Здесь вверх меточка идет. Ну, здесь стопор по звезде распредвала. Метки выставляются по цветным. Если уже новую цепь ставим, то метки должны совместиться по цветным звеньям цепи. Все, теперь это мы можем отмывать. Сейчас это имеет вот такой вот вид. Начинаем отмывать, очищать, производить работы. Здесь будем делать кое-какие манипуляции с натяжителем цепи. Уже распланировали план работ по натяжителю. Я все потом покажу, как избежать стрекот цепи и хорошее смазывание цепи, чтобы цепь служила намного дольше. 130 тысяч пробега, цепь с большим износом, идет треск, натяжитель не держит. Хотя есть клапан самого натяжителя здесь сзади, на дне натяжителя, и клапан за натяжителем, в ГБЦ клапан есть. Все, приступаем. Так, здесь на столе у нас снятый поддон. Ну, в поддоне относительно чисто. Нету стружки, это самое главное. Но закипевшее масло здесь взяло вверх. Вот эти вот, скажем, муары, это все от того масла, которое мы отсюда слили. И вот она оставляет такие муары. Это передержанное масло, перегоревшее масло, как угодно его можно называть. Выглядит оно, конечно, жутко. Клапанная крышка чистая, отложений никаких не замечено. Все это, конечно же, будет отмываться, очищаться. Задняя крышка также будет отмываться. Так, двигатель. Немножко мы его отмыли. Отмыли здесь. Ну, состояние нового автомобиля. Состояние нового автомобиля, если его отмыть. Здесь, где будем работать ГРМ, здесь уже вот так. Еще снимем цепи, все это дополнительно отмоем. Цепи, башмаки, натяжители, звезды у нас все новое. Все выглядит вот так. Демастный насос чуть отмыли. Все. Снимаем старый ГРМ и готовим к установке уже новый. Двигатель B16 DTH. Здесь натяжитель стандартный, но это старый натяжитель. Мы это все будем менять, просто подготавливаемся к замене. Сейчас делаем изменения в натяжителе. Здесь в плунжере есть перепускной клапан с каналом. Мы его заглушили. Мы отполировали, чтобы масло не поступало сюда капельным путем через желоб башмака. Оно сюда поступает именно капельным путем. Если бы здесь было плотное сопряжение, то другой вопрос. Масло бы сходило бы ровно на цепь. Но так как плотного сопряжения нет, он здесь вот такой вот круглый. А масло, получается, капельный путь весь идет по этой стороне и не попадает на цепь. Сделали изменения. Здесь сделали сверловку. Сверловку сверлом 0,8. Используем прокладку, фасонную прокладку под натяжитель. Это уже измененный тип прокладки, эти продаются. Здесь специально сделали вот такой шланг, шприц, масло. Вот, форсуночку сделали специально, чтобы показать, как действует сверловка, которую мы произвели в самом натяжителе. То есть сейчас буду подавать давление. Вот так это будет работать. Поближе покажи еще раз. Вот так вот цепь. Мы видим этот момент. При работе мотора. Вот сейчас даю давление, сколько могу. И
масло будет поступать именно на цепь. Так, еще один момент. Сейчас убрал стопор плунжера. Дал давление опять-таки со шприца. Давление набралось в плунжер. И за счет того, что мы заполировали здесь наконечник, который упор в пружину, и теперь масло у нас не просачивается капельным путем. Тем самым оно не стравливается. Раньше, когда заканчивалось давление масла, у нас здесь позволял воздух стравить ход плунжера. То есть и плунжер потом при нажатии был просто пружинным. Поэтому при запуске треск. Сейчас я вот еще раз покажу по маслу. Вот он давление, дал еще раз давление. Все, убираем шприц. Кто говорит, что не будет схода, нет, сход есть, потому что масло все равно поступает немножко вокруг самого тела плунжера. Вот, допустим, сейчас машина простояла минуту. Здесь понятно, что у нас открытое отверстие, то есть у нас давление стравилось, потому что отверстие просто это форсунка. Пробуем задавить цепь, плунжер. Все, я его... Вот, смотрим сюда. Вот, видите, масло начинает булькать здесь вот. Вот оно. Но я его не могу продавить полностью. Сдавить его. То есть сколько-то... Сейчас воздух отсюда вышел, и вот капает масло именно по краям плунжера. То есть выход масла и прослабление плунжера все-таки есть. Но чтобы его сдавить, я применяю очень большую силу пальцами, сколько могу. И дальше я его сдавить не могу. Потому что у нас сопротивляется масло, и все-таки запорный клапан уже начинает работать. Двигатель у нас в таком состоянии постоял уже минут 30, уже каждый понажимал на плунжер. Здесь снял трубку от шприца, то есть здесь воздух, все. Здесь у нас, понятно, что он и был, потому что здесь у нас сверловка сверху. На всякий случай сняли трубку. И уже так много раз нажимали, и эффект тот же самый. То есть мы берем и мы его вдавить. То есть да, есть движение, но вдавить его больше нет возможности. Потому что при малейшем движении масла здесь в плунжере у нас запирается обратный клапан. Он стоит здесь сзади натяжителя. И сразу создает эффект упора. Вот максимум, что я могу продавить. И все. Но уже не прыгает сам башмак натяжителя. Здесь сейчас снято любое давление в камере. Но в самом плунжере при малейшем давлении с этой стороны у нас запирается обратный клапан. Вот так он и должен работать. Так, по сверловке жиклера этого направляющего было сделано несколько попыток. Сейчас попробую показать. Вот видно сверловочки. И самоверная сверловка. Сейчас я его придержу вот так вот. Сверлом 0,8 вдоль отлива. Ну что, продолжаем эксперименты. В таком виде у нас двигатель простоял пару дней, пока майские праздники, пока были на выходных. Вышли, пробуем на прожатие, на слив. А нет, у нас прожатия нету. Есть небольшое движение, раскачивание, но дальше мы не можем прожать. Как только мы давим сюда, закрывается перепускной клапан и предотвращает движение натяжника. Все. Все, эксперимент уже точно удался. Пару дней. Так, по поводу вылета. Сейчас еще раз покажем, сколько у нас цепь. У нас цепь, в принципе, не сильно так и растянута. Растяжение составляет, сейчас скажу, по замерам от натяжника 13,4, грубо говоря. Потом новую цепь измерим. Но проблема, большая проблема в самом натяжнике, который прыгает, дает растяжение излишнее на цепь. И вот в этой звезде, которая является балансирующим маховиком. Здесь по этой звезде отчетливо уже слышны внизу мотора похлюпывания. Это вот по поводу этой звезды. Эту звезду мы, конечно же, разберем, покажем, что там, чего, что изнашивается и как это работает. Все, готовы распускать полностью ГРМ.
Подготавливаем. Я покажу прокладку, которая изготавливается под натяжитель. Покупать ее полное кощунство. Стоит она очень дорого. Непомерно дорого. От 6 до 9 тысяч. Смотря в зависимости от срока поставки. За прокладку, которая стоит дороже, чем сам весь этот натяжитель. И с новым натяжителем будем проводить те же самые манипуляции. Мы не будем, конечно, вот это делать, а сделаем форсунку. Уже разметили, как ее делать. Форсуночку, которая будет работать как распрыскиватель на цепь. Все это тоже покажу. Перед нами два натяжителя от B16 DTH. Этот, тот, который мы использовали в экспериментах, старый. Пружина здесь уже, она отработана, она уже кривая. Вот мы видим наличие обратного клапана. Здесь специально штуцер делали, чтобы поддавать давление и проверять, как будет работать наша измененная система. В чем же изменения здесь? Сейчас покажу. Вот он новый у нас, тоже с таким же клапаном, абсолютно такой же. В чем изменения? В плунжере есть отверстие, оно 0,85. Внутри дно немножко коническое такое. Для чего? Вот на пружина и упорный штифт. В нем есть прорезь. Сейчас сфокусирую, покажу. В нем есть прорезь. Вот ее сейчас очень хорошо видно. Прорезь. Она также 0,85. И резервуар, по которому уже со сброшенным давлением, потому что прорезь очень маленькая, поступает сюда масло. И потом оно капельным путем через это отверстие смазать должно цепь, но не смазывает. Сейчас покажу, почему не смазывает. Конструктивно. В башмаке есть вот такая прорезь. Вот она. Четко покажу. Есть такая прорезь. Но спинка здесь полукруглая. Здесь плоская. Поэтому сопряжения полного нет. И смотрим, какая прорезь. Она большая. Здесь маленький полив. Струи здесь нет. Здесь именно капельный полив. То есть при поступлении масла через это отверстие, оно по плану должно стекать сюда, в башмачке есть канал к цепи. Но оно не спускается, потому как при сопряжении нет плоскости. И у нас получается масло начинает уходить по спинке башмака в эту сторону. Мы уже проверяли, давали давление. И очень хорошо видно, что очень малая доля масла поступает сюда. И очень много масла выходит, просто вот оно капает здесь. Поэтому мы делаем изменения в конструкции, чтобы масло напрямую, я уже показывал этот момент, оно напрямую смазывает цепь. Цепь у нас крутится против часовой стрелки, поэтому масло сразу поступает сюда и уходит к натяжному башмаку. Изменения касаются здесь практически только заполировыванием вот этого канала, заполирование канала, чтобы масло не поступало больше через вот это отверстие. Выглядит это, вот сейчас на старом покажу, выглядит это вот так. Элементарно заполировывается, все гладенько. И уже по расчетному, скажем, отверстию, вот здесь мы делали отверстие, несколько штук, уже рассчитали, как нам надо, чтобы масло поступало на цепь. Здесь также будем делать отверстие. Все. Соберу этот натяжитель, я потом покажу. Так, по заполированию вот этой вот части очень элементарно делается. Шуруповерт вставляем, берем наждачку и затираем до состояния, как лысая коленка. Все, затерто, заполировано. Теперь это можно устанавливать сюда в плунжер. И отверстие у нас будет перекрыто. Итого, у нас есть переработанный новый натяжитель на Opel. Все, он заряженный на монтажной пасте. Здесь заполирован у нас плунжер. Масло сюда уже поступать не будет. Здесь просверлено отверстие. Сделали форсунку, которая при поступлении давления здесь будет выдавать струю, именно струю на цепь. Диаметр 0,8. Мы размечали, вот так вот можно ориентироваться
какой угол у отверстия, потому что четко рассчитывали, чтобы отверстие давало возможность переходить струе через отлив. Все, вот такой. И обязательно делаем вот такие прокладки. Прокладка металлическая, специальный прокладочный материал. Внутри у нас металл, покрытый то ли пластиком, то ли специальным составом каким-то, как на основе, может, резины. Это лист прокладочного материала, из которого мы делаем прокладки фасонные. Фасонные прокладки, аналог прокладки заводской, которая продается для модернизации этого натяжителя. Цель этой прокладки для того, чтобы вот верх натяжителя, это верх натяжителя, укладываем его. Здесь получается компенсационное отверстие, за которое не переливается масло. И постоянно клапан, который находится здесь, он в гидрозатворе, то есть в масле. То есть он не завоздушивается и постоянно имеет гидрозатвор. Через эту прокладку поступает давление. Она здесь специально сделана металлической. Это аналог, еще раз повторяю, той прокладки, которая идет заводская, джемовская. Но есть одно изменение. Так как мы не делаем здесь прорезь, заводской здесь вот такая маленькая прорезь, также на 0,8. Вот здесь имеется прорезь. Мы ее не делаем. Она прорезь сделана для компенсации, для воздушной компенсации. У нас здесь уже есть отверстие такое же. Поэтому смысл в этом отверстии у нас отпадает. Мы его не делаем. Оно у нас здесь. Все, вот так вот готовится для установки измененная конструкция натяжителя. Прокладки нарублены, готовлены. Это на всякий случай просто лист, если начали уже рубить, его надо использовать. Opel. Все полностью демонтировано, все цепи, башмаки. Все отмыто, очищено. Сейчас выглядит все вот так. Берем новый комплект цепей. Смазываем цепи обязательно все монтажной пастой. Башмаки, чтобы не было сухого кручения. И все это ставим по меткам. Приступаем. Итого, двигатель B16 DTH, ГРМ весь на месте. Все протянуто моментами затяжки. Моменты затяжки брали с техдока. Там по этому двигателю по моментам затяжки все есть. Верхняя мертвая точка. Обязательно контролируем ее индикатором. По поводу стопора, верхнего стопора распредвала, изготавливали его сами. И очень внимательно будьте, здесь размер в бугеле 10,5, входящий в шестерень десятка. Если вы стопорите все единым размером десяткой, здесь уход 0,5, что дает, уже проверяли, примерно градус 1,5 как бы смещения. Сейчас покажу стопор. Изготавливаю сами в станке. Здесь 10,5, здесь десятка. И вхождение стопора плотное, абсолютно плотное. По самим меткам. Верхняя метка меж двух звеньев цветных, точка. На насосе точка на цветовое звено. Точка уходит на отлив, вот на этот болт. По низу вот так вот выглядит. Четко выглядит вот так. Две точки на коленчатом валу, на прорезь, не на точки боковые, а именно на прорезь на демпферной звезде. Цветовая метка получается, сейчас четко покажу, вот так. Чуть со смещением выходит цветовая метка. Больше уходит, скорее всего, на первый ролик цветового звена. Ну, по цепи маслонасосов здесь ничего такого нового. Все цепи на монтажной пасте, башмаки на монтажной пасте. Все протянуто. По маленьким, по шестерочкам 10 ньютон на метр.
По большим болтам, вот эти вот болты тянутся 25 ньютон на метр. По этим болтам есть опять-таки корявая информация, но прежде чем откручивать оригинальную родную звезду, ставим метки, откручиваем, проверяем, на каком моменте затяжки у них пойдет движение. 21 ньютон на метр. То есть вот эти вот болты, это восьмерочки, они даже мануально идут, обычно восьмерки тянутся от 20-25, примерно так. Ну и мы затянули их 21, как и было изначально. Потому что по мануалу все-таки здесь какая-то ошибка 11 ньютон на метр. Но это реально ошибка для восьмерочки. Здесь 10 ньютон на метр, здесь 25 ньютон на метр. Натяжитель 10 ньютон на метр. Здесь у нас прокладка. Обязательно. Здесь уже прокладка, которая имеет отверстие, перегородку для компенсации. Здесь у нас, вот видно, отверстие форсунки 0,8. Масло теперь будет подаваться на саму цепь. И так как кручение идет сзади против часовой стрелки, масло подается сюда и сразу спускается по цепи, по башмакам. То есть смазанной цепи здесь будет абсолютная. По натяжителю я уже говорил, изменения какие у нас по натяжителю произошли. Все четко в метках. Все смазано. Сейчас дополнительно покрываем монтажной пастой зубья шестерни и коленчатого вала. Все отмыто, очищено, установлено. Теперь можем заниматься проклейкой задней части. Меняем там сальник, поддона. Ну и собирать все в обратном порядке. Так, по новым цепям вылет натяжника. Мы ему сейчас помогли немножко выйти. Сейчас измерения производим. У нас при снятии было 13,5. Сейчас получается 9,5. Установил поддон, установил маховик, залил масло. Залил масло прям сюда через открытое отверстие. Покрутил. Кручение здесь против часовой стрелки. Покрутил. И что у нас? У нас вот цепь вся в масле. Вся в масле. Звездочка вся в масле. С форсунки у нас давление подается на цепь. Ровно на цепь. И что самое интересное, до того как масло пошло, пока натяжник был пустой, башмачок имел движение до упора. Как только масло пошло с форсунки, начал смазать цепь, у нас башмачок вышел и подпер цепочку. Вышел и подпер цепочку. И при последующем кручении он уже не двигался, он же стоял ровно, абсолютно ровно. Все, сейчас в данный момент у нас система масляная прокачана. Натяжник вышел вот в таком состоянии. Вот в таком состоянии. Больше мы его крутить не будем. Мы его просто установим и дадим ему первый запуск и послушаем. Форсунки от Opel все очищено. Первая, вторая у нас были в нормальном состоянии, но здесь третья, четвертая сейчас выглядит так. Они полностью очищены. Но коррозия все-таки уже чуть взяла. Сейчас покрываем наконечники, меняем новые шайбы и покрываем тело керамикой. Форсунки отработаны, наконечник под шайбой и сама шайба обработаны вот таким вот составом. Вот такой вот медный герметик. Сами форсунки, тело форсунки керамикой. Керамика вот это. Все, готово устанавливать. Здесь у нас подготовлены седла, пройдены шарошечкой. Седло под форсуночку. Все устанавливаем, протягиваем. Двигатель от Opel здесь полностью отмыто. Весь впуск очищен. Убран шлак. Каналы освобождены. Вот так вот это все выглядит. Еще раз повторяю, до бела мы здесь не стараемся вытянуть. Мы освобождаем каналы. Машинка дизельная. Если вы это все чистите
Как говорится, чтобы муха не было, все равно вы заводите машину, и сразу сажа начинает все равно работать. Потому что у нас работает ЕГР, все работает, вся экология на месте. Машинка 2020 года. Впуск очищен, отмыт. Полностью все вымыто. С пластиком попроще. Его в техническую мойку. И мойка делает свое дело. Все абсолютно чисто. Все чисто. Чистый пластик. Все, комплектуем прокладками и устанавливаем впуск на место. Впускной коллектор на месте. Все, устанавливаем трубочки и связываем двигатель с коробкой, накидываем проводку. Так, трубка ЕГР. Трубка ЕГР сейчас вот в таком вот виде, чуть помучившись, она становится вот такой вот. Без отложений, без гадости, без грязи. Устанавливаем. Двигатель от Opel Insignia. Это у нас B16 DTH. Мотор все полностью собран, связан с коробкой, скомпонован. Гидротрансформатор прикручен, коробка обкручена. Моменты затяжки брали с мануала. Катализатор у нас на месте. Вся проводка раскинута. Впуск отмывался, очищался. Трубки ЕГРа тоже очищены, отмыты. Топливные трубки продувались. Они были у нас упакованы, но все равно их продували. Форсунки на месте, все покрыто. Проводка, каждый разъем у нас сошелся на своем месте. Вал стоит, сальники поменены. Сальники у нас новые, оригинальные. Полуось правая на месте. Стартер закручен. Трубки топлива, уже сказал, все прокручены. Разъемы все на местах. Этот сальник у нас тоже новый. Сальники, кстати, эти новые версии уже намного лучше, чем были здесь. Кронштейн двигателя притянут. Ролик натяжителя. Все здесь выглядит вот так. Все, двигатель у нас полностью готов к установке в автомобиль. В автомобиле здесь все места, которые открыты коррозии, их покрыли антикоррозийным составом. Здесь все подготовлено. Цепляем двигатель на кран и устанавливаем автомобиль. Так, Insignia у нас почти собрана. Сейчас подготовили заливать масло в КПП и сделали вакуумацию системы охлаждения. Вакуум держит, вакуум никуда не сдвигается. То есть утечек у нас нет. Здесь разбавлено HEPA антифриз 1 к 1. Помешан с дистиллированной водой. Так, ну что, мы готовы открывать. Открываем систему и запускаем антифризик. Все, пошло наполнение. Ждем заполнения системы. Opel Insignia, двигатель B16 DTH. Все на местах. Машинку уже заводили. Первый запуск снимать я не стал, потому как она будет долго накачиваться топливную систему, и все равно она уже прокачает и масляную систему. То есть нам самое главное услышать, как она заводится после простоя. Сейчас машинка уже горячая. Горячая отстояла минут 10-15. Это хватало уже, чтобы она стрекотала вовсю. Заводи. Вот так вот. Вот так она будет теперь заводиться. С машинкой мы практически закончили. Оставили леечку на автомат. Будем разогревать, выводить температуру 50 градусов и заниматься заменой жидкости АКПП. Но звук машинки настолько приятный, что телефон, конечно же, не передает полностью по звуку. Он искажает, но
очень приятно работает. Я разговариваю практически, ну, просто разговор, не напрягаясь. Мы в помещении, у нас дизель, и довольно-таки комфортно все. Все, результат есть. Мы, конечно же, сделаем еще холодный запуск с утра, ну и послушаем машинку. Ну что, по Opel, как итоги работ, все полностью мы завершили. Машинка стоялась, видно, что ушла в сон. Как она теперь заводится? Вот дверь открыта, мы находимся в гараже. Уже пробовали разные тесты производить. Завтра сделаем запуск холодный с утра прямо, где явно было раньше слышно разбитость натяжителя и как бы выработка по цепям. Сейчас это вот так вот работает. Все. Просто чистая работа стартера и работа двигателя. Работает форсунка от Blue, потому что машинка у нас горячая. Машинка у нас горячая, полностью прогрета. Масло у нас полностью прогрето. Это температура масла, температура двигателя. Все. Каждый раз она теперь заводится и глохнет вообще. Вообще отлично работает. Все. Без стрекота, без всякого ужаса. Все. Так, Opel Insignia, это утро следующего дня. Решили на сегодня отложить работу с коробкой. Помещение у нас закрыто, машина холодная. Сейчас покажем этот момент. Сейчас я подниму. Вот у нас коллектор. Вот у нас здесь 16 градусов. Она холодная, полностью холодная. Сейчас сделаем холодный запуск. Именно сделаем холодный запуск и послушаем, как она работает с холодного. Запускай. Все. Идеально. Без стрекота, без стука. Работа стартера. И все. Это мы в закрытом помещении. Здесь звуки очень хорошо слышны, посторонние звуки, если что. Но здесь у нас все идеально. Заводка обыкновенно. Заглуши еще раз, заведи. Абсолютно такой же запуск. Сразу идет прокачка масляной системы и сразу работа, нормальная работа цепи и натяжителей. Все, по машинке сейчас будем заниматься разогревом и заменой масла в КПП. И машинку будем отдавать. По машинке здесь ничего от нас нового не было. Здесь просто применили, скажем, наработки и опыт всех автовладельцев и всех мастеров. Скажем, лучший опыт. То есть сверление в натяжителе форсунки, отдельной форсунки, которая поливает на цепь маслом. Установка прокладки с перегородкой, с компенсационным отверстием. И все проблемы, как вы видите, все, они уходят по этому делу. Цепь смазывается полноценно, натяжитель не просаживается, не проваливается, работает нормально. Обратный клапан в самом натяжителе и обратный клапан в ГБЦ. Все. Опелечек обкатываем, ведет он себя прекрасно. Звук мотора изменился. Звук мотора замечательный, прям ровненький, тихенький и не надрывный. То есть у нас было задушено впуск, очень сильно был задушен. Вот, поэтому сажу мы освободили, и поэтому он проснулся. Работает очень хорошо. Все, машинку обкатали. Машинкой довольны. Insignia, конечно, это лайнер. Ну, все, машинку отдаем.